Добрый вечер, друзья. Меня зовут Яна Андреева, и сегодня я хотела бы с вами совершить небольшое путешествие. Я буду читать довольно о банальных вещах, да, о человеческих чувствах, там, мыслях. Я бы хотела начать путешествие в городе, в котором мы сейчас находимся. Мы сначала перенесемся на несколько десятков лет назад и вернемся сюда. Я буду говорить о том же, о вечном, о любви, о жизни и, наверное, о своем ощущении в этой жизни. Можно. Бьют на Ратушной площади четверть седьмого. Ленинградские дали. Странно, как города приближаются слову. Странно, прошлое, люди. Прости, расколован. Мы когда-то друг другу писать обещали. Только это не надо, не стоит, не ново. Все, что можно оставить на долгие годы, это память и эхо. Здесь снова помехи. Платье синее, верно, уже вышло из моды. И пальтишко твое для глухой непогоды. Я все жду, где-то в памяти будут прорехи, только нет их. Все гладко, так ищут свободы. Не звони, ждать звонка тяжелее привычки. Здесь мосты не разводятся ночью, здесь легче. По дорогам громко летят электрички. Ты забудешь, не вспомнишь, я стану вторичен. И, наверное, даже прохожим при встрече. Так давай же возьмем все, что было в кавычке. Будь счастливой, любимой, как прежде беспечной. Виктор! Здравствуйте. Голос, простуда. Здесь у нас пятый день непогода. Что пять дней? Между нами 3 года. А ваш голос все тот же оттуда. Угол Марата и Колокольный. Помню каждую встречу, поверьте. Где влюбляются, как по легенде, и несказочно делают больно. Как сейчас вижу вашу улыбку, будто робкую, жгуче родную. Я расплачусь, так жутко волнуюсь, не тяните молчанием пытку. Как там ваша столица Варшава? Вы забыли уж хмур Ленинграда? Я вам, Виктор, ужасно так рада, хоть привет телефонный шершавый. Только, Виктор, о женщинах ваших ни словечко сказать мне не смейте. Вы смеетесь, мой милый, но смейтесь. Все вокруг вдруг становится краше. Вот минуты летят, говорите. Коротки же звонки заказные. Я звоню на углу, где родные. Мы когда-то сказали простите. И прощайте. Город не плачет о прошлом, поротый тонким цинизмом, мученный гением пошлым. Он не живет укоризненно. Город о детстве не плачет, без снисхождения к толпам, даже к своим суши-мачех, супится перед потопом. Аристократ без перчаток, с измольства, кормленный славой, город из снов и загадок давится молча отравой. Он на носочках балета, в запахе краски печатной, в звоне бокалов фуршета, в зданиях выправки статной. Он так цинично распорот, вывернут весь наизнанку, держит неплачущий город в память о прошлом, о самом. Это когда время путает утро седое. Бредешь, задевая платьем кусты за водой, что там целый кувшин, вот бы капли, всего лишь глоток, да не упасть бы во тьме, не помять ни один цветок, чтобы жажда твоя не выжила тебя, как лимон, чтобы сама вдруг ты не превратилась в дождь приливной. Это когда слово режет рот, как море рифа, что ты Бога смешишь, какие стихи и рифмы. Ты подол под колеи и бреди за водой, волочи, все невысказанное в тебе, все пуды и калачи. Качать колыбель мира не смей, ведь ему ты не мать. То, что надо молчать, научись понимать, принимать. Это когда никого ты одна в чистом поле, неразбуженным птицами спит солнце слепое, а вокруг густота синевы, сероканная топь, где напиться тебе и глухую охотничью дробь из груди вынуть или унять, чтобы легкость и тишь, чтобы даже деревья услышали, как ты молчишь. И ты остановишься там, где туман помятый, воздух тебя укроет запахом свежей мяты. Наполнишься все дождем до подкорок и сердцевин. Ни жажды, ни мысли, только пение из горловин. А когда ты проснешься, рядом будет стакан воды. Все станет просто,
Солнце слепое, а ты поводырь. Самолетами, и гусиный пух льется вниз до самой земли. Мы так и останемся сотами, ввиду и после назначатся только нули. А где-то горизонт красным закатом бурлит, в Гаване, Святой Эльзе и город Демаре потерян ковчег, где каждый тварь по паре. Даже подушки безопасности не спасают, если бьет по глазам паралич. Ощущение всенапрасности, как у одинокого богача Sunset Beach. И мы из охотников превращаемся в дичь, не согретые ни родными, ни чужими, до того, как стать людьми. Мы долго кружили, растеряли богов и идолов, неизвестно, на кого нам теперь уповать. Наши перья всюду раскиданы, я не знаю никого, кто бы смог их собрать. На единственную теплую в мире кровать, оттого мы разбитая, помятая рать. Выход снова искать посадочным билетом на золотистый песок и вечное лето, где восход бархатится ромовый, полдень персиковый, вечер, как свежий кокос. Континент морем в клочья порванный, ставит ногу на солнце, то забытый колосс. Я, наверное, помню запах твоих волос и хочу оставаться тебе долгожданной, мальчику, ждущему четвертый парадный. Где ж ты, мой светлый, потерянный, но не сломленный ветром и силой бригантин? Небо истекает свирелями, я хочу до самых седин. Знать, что ты строишь свой дом и себе господин, провожать самолеты двойными сплошными и не забыть, какими мы были смешными. Пустыри шреют, перекати поле. Кажется, что соколом надо мной жизнь кружит. Это когда уже собрано застолье, а никто не пришел. Он говорит: не тужи, сними-ка пальто, изъеденное молью. Вот, значит, самое время принять, так прими. Еще не заставший падение Трои, чистый древний, как Рим, белокаменный мир. Кто бы и когда бы его не построил. До религиозных битв, не знающий семьи, грехов, грязных чувств и кровавых историй. Начинай сначала, так что сама создавай, вымеряй глубину своего колодца. Ошибайся, будь ты тысячу раз не права, это лучше, чем наивут напороться. Пусть произойдет твой самый прекрасный провал, неожиданный у подножия солнца. Видишь ли, ты волшебная на добрую треть, оттого-то тебе все непримиримей. Значит, время самой разбегать льдины и твердь, триумфатором быть в своем новом Риме. Главное, тебе по-женски бы не зареветь, когда вокруг предательства станет зримей. У меня внутри распускается на пруду и вырастаются стебелями в подгрудье, сотканные зарями лотоса с кокоду, там, где недавно были жесткие прутья. Я иду, в первый раз так уверенно иду, позади оставляя страх и распутье. Это история о неразрывных связях. И если рассказывать ее, не кривляясь, не отвлекаясь на лишнее, честно и просто, то получается трепетное тепло. Она по утрам готовит ему кофе и тосты, он дарит ей то, что раньше ей не жило. И нет ничего странного в том, что пустоты все заполнены взаимной родной заботой. Что-то держит их вместе, крепче любого каната, не дрожит на ветру, не пугается зим. Это обычный, семейный, до поры спящий кратер, но важно, каждый любит и каждый любим. Голубоглазым утром, кореглазым ночью, мир их тесен вдвойне, друг на друга заточен.
Он говорит, что волосы ее летнего цвета пахнут всегда, как топленое молоком. Она не видит вокруг другого живого света, когда их тени танцуют под потолком. И кажется, что опускаются ниже пальмы и заслоняют сереющий берег дальний в предзакатном немом волнении сплетенных пальцев, в которых хранятся общие сны и дни. С подобным счастьем, пожалуй, стоит жизнь считаться. Помнить о нем, когда что-то внутри саднит. На дне высохшего океана остаться твоей наверняка, чтобы не было до взрыва, как рано, чтобы время ни поздно, ни рано, ни человека, ни червяка начать снова без черновика. Шанс один на двоих, Богом данный. Именем, породившим санскрит, выщербленным на древнейших скалах, чтобы ты слышал, как говорит в сердце планеты, что я искала в тех выступах горного оскала. В лабиринтах ужасавших крик, ни выхода, он и так открыт, а одного тебя я искала. Затонувшим от сдвига коры, островом, ставшим после вулканом, будто он почерневший нарыв, на желтом, гладком лице Балкана, ни одного орла, ни баклана, теперь развеял ветра порыв, черный пепел красоту раскрыв, какой нужна тебе, такой стала. Расплавленным солнцем ледником, талой водой на всех континентах, в недрах оставленным тайником, быть с тобой секундой, моментом, быть с тобой собой, чем-то, кем-то, чтобы никто и не знал о таком прошлом, ставшем общим родником, ключом, внутри нас бьющим. Крещендо. Уносился взбешенный за тысячу миль. На подобной же скорости, видимо, гибнут. И когда вечный шторм подрывал твой фальшхиль, все равно ты боялся быть чтилем застигнут. Я ждала, что в глазах на погоде привыкнут. Развивал ты под сотню, под 200 узлов, и такая заносчивость верно всеядна. Разрывала мне гордость на косточке слов, застревавших и нас разделявших на ярды. Я ждала, что взорвутся снаружи снаряды. Если проще, в каком-то знакомом кафе мы сидели так близко, что мир был раскрашен. Я запомню тебя в полосатом шарфе и в одной из фланелевых теплых рубашек. Без снарядов и пушек, в немых рукопашных. Разошлись. Я ждала, кто-то будет правей. А теперь я привыкла пить утром шалфей и такие чаи, знаешь, сплошь из ромашек. Только изредка мне за тебя очень страшно. Прошу тебя, пройди, не расплескав изумрудное море в твоей груди, остывающего кромки песка у города, что под ногами гудит. Не суди никого, кто на бешеных скоростях мчится один по магистралям пустым. Память о нем живет до боли в костях, до последнего образа, что остыл и застыл. Никого, кто разбивается в ночи, не найдя на ощупь другие пути. Под загнутой машиной молчит солнце, не успевшее утром зайти. Отпусти себя на край, приди на пристань, вокзал, где будто обнажается резче шире, и оскомина застилает глаза. Ведь прощание всех страшит. Не верши суд ни над кем, даже над самим собой. Развяжи над грудью перевязь. Сердце твое, часто дающее сбой, вываленное в липкий туман и грязь, вдруг светясь, станет теплым, чистым и чем-то родным. Море примет отчаянных и спасет. На рассвете рассеется серый дым, и в памяти тонна цветов прорастет. Мы здесь беженцы с выкорченными корнями. Говори с нами о идее всякой дряни, не напоминая о домах в Луизиане. Ты привыкнешь так проще, без чувств и признаний, без воспоминаний о полях кукурузных, о летних переспелых днях от солнца грустных.
Здесь ночлежка наша, огонь заскорузлый. Весели нас, и так с лихвой хватает грустных. Сыграй нам что-нибудь на своем пианино. Смотри поверх всех, смотри не на нас, а мимо. Чтоб не видеть, как сковывает пантомима, нам лица стирает, как ураган Катрина. Закройся от нас тыльной стороной ладони, шути и играй, не бей по сердцам, не тронь их. Говори легко, и будешь король на троне. Никакой любви, твоя досталась Мадонне. Мы не вынем оружие ржавых ножем, мы разрушены, сожжены, впрочем, ты тоже. Не бойся нас, не будь молчалив и тревожен. Шути и играй с нами, это выход Божий. Где ж, девочка, дом? Долгожданный твой дом. То ли место ты выбрала для остановки? Выбор был весь оставлен тобой на потом, а теперь неуютно при каждой ночевке. Не потеряно разве что небо пятно и желание что-то менять, как прически. В миллионах людей остаешься одной на распятом ветрами в своем перекрестке. Кошки прячутся глубже в знакомый подвал, там, где вновь разбиваются автомобили. Если бы тебя кто-нибудь где-нибудь ждал, если бы тебя просто и крепко любили. В доме ли у белокрылого маяка, где на самой верхушке слышны перебои, сердце так сильно, что знаешь наверняка, жизнь всех разбитых колен и иллюзий стоит. На причале, утопающем в синеве, прилегающем чутко к песку побережий, каждый день там приходит, как будто извне, единственный ветер на свете там нежен. Где бы ни было место твое, рядом с кем, как бы ни был жесток ветер, бьющий по встречной, ты иди по дороге, пусть даже за тем, чтобы разбиться в конце, не дойдя до конечной. Счастьем, как каравай, в спешке вынутый из печи. Я прошу, сердце, не забывай, и, пожалуйста, не молчи. Вспоминаю, внимаю, укрывай. Вид мой, кажется, нарочит. Сердце, будто по рейсам трамвай. Остановка, дальше стучит. Сколько раз я была не права, и за это в грудь кирпичи. Я любовь пронесла бы завал, без нытья и на то причин. Я прошла бы ветров караван, я смогла бы других лечить, только в рельсы не съела трава и не стала небо горчить. Я прошу, сердце, не забывай, как любить, как дышать в ночи, даже больше себя отдавай, и, пожалуйста, не молчи. И у глаз только новых излучин, залегающих тоненькой сетью морщин. Ты смеешься, становится лучше, ты себя будто лечишь и учишь, так взрослеть, чтобы сразу на целый аршин. Если я бы могла пересилить тишину всех обманчивых штилей, для тебя расщепиться на песенный шквал, превратиться в одну из флотилий, разогнать тучи, что загостили, воевать, как бы ты за меня воевал, я бы сделала легче и проще. Дорогую улыбку сквозь толщу налетающих страхов и хмурых теней. Но ты сам все пройдешь, камень точишь, чуть заметно становишься жестче и во сне повторяешь себе: я сильней. В тихом доме сердце бьется, пойманное в попыхах. Кто ушел, тот не вернется, не заснет в твоих руках. Из окна чуть слышно льется блюдце, матовое солнце, сердце стоит два червонца, нынче это боль и страх. Полдень, август, разморило, через сито растрясло, только б сил пройти хватило чертовое колесо, платье гладило, белило, все под общее мерило, не вздохнуть, так обхватило шею тонкую лассо. Вслед не выложить дорожкой, сердце дрожь и грусть и высь, стала тишина истошно, шелестя ему вернись. Пустота тревожной кошкой приластилась у порожка, метит душу лаской ложной. Ты одна,
Прими. Смирись. Глаза твои детские, руки достойные чтиться картины, были, конечно, единственным истинным. Я не люблю ее, ты его тоже. Эта земля, сплошь укрытая листьями, напоминает сейчас, кто дороже. Боже мой, как ты овеяна мифами, тайнами, белым тоскливым свечением. Я был разбит мимолетными рифами, реберно, до золотого сечения. Ты же, укрывшись пятью океанами, верно нашла долгожданное счастье. Если б я мог не долгами и займами, цельным его тебе дать, в одночасье, я бы тебя сохранила настоящую. Здесь мне по-прежнему дьявольски скучно. Но тишину эту злую, звенящую, только твой голос способен разрушить. Что ж, так не будет, ведь правда ведь лишняя. Просто кивни, что жива и здорова. Так кто звонит, обязательно пишет мне. Так не нужна, как одно твое слово. Интересно, напрасно ли я здесь тихо стою ради пары выходных и бессонной недели? Я, конечно, для мира все равно, что грязь ногтю или муха, назойливо приставшая к локтю, сколько мы мимо него таких, как я, полетели. И любой не брезгует бормотанием молитв, попрошайничеством, протягиванием ладони. Кубометр незнакомой дряни в себя залив, все равно ставит в уши других себя горделив, а потом от одиночества дурея стонет. Сколько черпать еще мне из вдохновенных бесед, собирать по чьим-кам драгоценные мысли, страховаться работы от всяких возможных бед. Лучше сразу без обратного уехать в Тибет, покуда мысли окончательно не загрызли. Только хватит ли силы несломленного нутра, чтобы вырваться с корнями одним чемоданом, не дожидаясь мудрости, приходящей с утра и накачивающей анальгином полость рта? Валерьянка голову после сессии сданной — это мудрость дешево легка, как халат зелена. Только в нем стареешь быстрее кожи носорога. Если б я была, как мои претензии, сильна, как мои сумасшедшие идеалы, больна, я бы доросла до какого-нибудь порога. А пока до любой вершины от меня верста разверзлась всюду пропасть, видимо, не на шутку. Я сижу, как Иванушка на печи, береста хороша для моих лаптей. Я плету их, проста, радость мухи, лишь поймать на дороге попутку. Так же дьявольски устают и скучают, лишь прожив не одну эпоху, а сотни век. И кажется, что этот мир твой лучатый, не удивляет ни слезы людей, ни божий смех. Когда ты стоишь на обломках империй, на клочках королевских мантий, великих знамен, поникнув, будто собой все чувства измерив, не замечаешь полет земли и смену времен. Ты слышишь одну из любимых симфоний, где ветер хриплый, скрипач, а город твой пианист. Музыка в сердце, как в старом патефоне, надрываясь, гибнет внутри, ты снова пуст и чист. Мне страшно тебя не найти, не столкнуться, я тебя сквозь тысячи лет обещала искать по мелодии этой верной куцей, бьющей тоненькие вены внутренней ритмы виска. Я узнаю тебя по уставшим пальцам, посреди мраморных статуй и бушующих толп, мне дойти до тебя, в пути не распасться, обнять и к ногам бы упасть, а потом, хоть потом.
борьбой здесь натиски прибоя. Когда, раскинув руки на балконе стоя, вбираешь море бум и запах лилии. Как я хочу послать тебе с бумагой бездонный, первобытный, море стон щемящий. И почему я становлюсь здесь настоящим? Он чертит что-то на песке коряги. Он говорит, что пена к нам закаты приносит из страны, где северное лето. Он говорит, а я ловлю лучи от света в его соленых волосах, косматых. И это все, что нужно, нет причины для простенького счастья, чтобы тихо верить. Причаливаем, стучит кормы мне Мэри. И я бегу, расталкивая спины. Я полюбила дом его, сходилась. Я стала ближе старым морякам и птицам. Мне кажется, что сны мне прекратили сниться. И пусть, ведь лучшее уже приснилось. Поговори со мной, не молчи. Убаюкай, тихим голосом глубиной с океана. Я потеряна была, как Самарканд, а теперь неизвестно мне где, божьим трюком, я нашла себя и тебя между стран, берегов и морей, чувством ли, словом, звуком. Ты последний сказочник из рода Уайльда, самый сказочный, потому что ты жив. Ты пришел не для прибыли и нажив, а для тех, кто не чувствует тяжесть асфальта. Амулета мира для меня сложив, ты остался здесь пением скрипки и альта. Внутри меня музыка, я пою и танцую. Ты принес мне пластинки Брамса, сказки Гримм. Как ни борись за свет, он неуловим. Но взять бы лучи, скользящие по лицу, и вплести бы их в твои волосы, что дым. Кажется, целый мир по твоему голосу тоскует. В тебе нежность, сумасшествие рок-н-ролла, совершенно не важен толчейный шум. Я устроюсь у ног твоих, верный грум, слушать тебя, говорящим, что мир расколот, но един любовью 100 000 солнц и лун. На краю земли, где бессмертен твой голос. Расскажи, придумывая, вспоминая о всех тех сказках, что у тебя в горсти, о той любви, что в каждом из нас гостит, как ей лечится даже рана сквозная. Эти твои мысли мне в радость нести для тех, кто тебя никогда не узнает. Все, что мне останется, греть, и я согрею руки твои после далеких пустынь. И чтобы ты забыл, как пахнет полынь, я стану цветами, приснившимися апрелю. Ты пел. Навстречу ветру руки раскинь. Я знаю, ты ветер, и я тебе верю. Напоследок, самое последнее, более-менее позитивное, из всех тех слез. Если ждут за спиной неотвеченные звонки, тихо день уплывает тенями, запомни его, так же, как здесь легки. Мы больше не будем, потеряем ненужное, пускай не случилось и не срослось. Важнее чувствовать землю ногами. Мы же люди, как все, а слабость — это та же злость. Недолговечно, грамм в килограмме. Если кажется неодолимым девятый вал и не по силе тоска отчаяет, стерпи этот миг, проходя грозовой перевал. Человек не бывает случайен. Все большие вещи когда-то мельчают вблизи. Так и море становится каем. Маленьким одиноким странником колесит. Страшно, когда ты не привыкаем. Если дыра в твоем пальто упирается в грудь и подол грязноватый бесшовен, откинь свои предрассудки, сотри их, забудь. Цена дана лишь самым дешевым. Небо проектирует синевую тебе в глаза, слепит, греет и всего дороже, что я могу, не боясь тебе себя показать, ощущая тепло твоей кожи. Если делишь свое одиночество пополам, я приму на себя половину. И никому, родной, никому ее не отдам. Дождь пройдет, я тебя не покину.